воскликнул волк. «Я тебя узнал! Ты не Дед Мороз, ты Красная Шапочка, а я зверюшка, попавшая в беду. Помоги мне!» Меньше всего ты похож на зверушку, попавшую в беду, рассмеялся Игнат. Подошел он к волку поближе и спрашивает: «Ты что, русские народные сказки никогда не читал, что ли?» «Читал», — говорит волк, «только вот на авось понадеялся». Приглашаю послушать сказку на моем канале.